Гена. Гена, да ты же не понимаешь, Гена. Гена, я такая несчастная, Гена. Да, Гена, я самая разнесчастная, Гена, какая только может быть, понимаешь, Гена? Да ты пойми, Ген, мне ведь не надо ролей, правда, Ген? Мне бы вот, чтобы включили бы свет на сцене, да, Гена? И чтобы я в юбках бегала по сцене, Гена, понимаешь, по сцене, вот просто так, чтобы Света, ну, махать и бегать под классическую... Света, тут, Садик, я тебе говорю большое, Света, можно бегать и махать, Света, всю Света ночь. А я, Светочка, буду за оркестр играть тебе, Света, классическую музыку, Света. Светочка, ты не плачь. Светочка, ты поешь, а? Света, ты поешь. Гена. Светочка, Ген. Ты поешь, Светочка. Ты такой грандиозный. Света, да ты такая тоже. Гена, так трудно быть актрисой в театре. Гена, там ведь одни дубы могучие, Гена. Они же в мастерстве актера, они не... Они не Бенни, мы не Петрик, да, Гена, Света, я ведь одна, да, понимаешь? Света, да понимаю, Света, в музыке в этом театре тоже не Петрик, никто, не Бенни, мы вообще тупы все одни. Да, Гена, тупые, могучие, да. Да уехать. А? Что? Уедем вместе, будем строить новую жизнь в новом театре. Где не будет вот этих вот дубов необструганных, Света, ну дубы же, ну ты же понимаешь, они же заманали уже, Света, да. Просто в дугу. Да, Гена, заманали, да, в дугу, Гена. А ведь грандиозная идея с уездом отсюда, а, Генка? А что, Ген? А ты бы мог устроиться в какой-то театр побольше и поприличнее, так ведь, Гена? И работать, Гена, писать свою музыку до упаду, так ведь, Гена? А что, Генка? Вот давай накопим денег и уедем, а? Ген, а тут ведь что, тут ведь нуль, и режиссура тут ужасная, на сцене каждый раз одна встала, две сели, вот да, воспитали. Да, Света, уедем, Света, да к черту эту, да! Гена. Гена, ну тихо, Гена. Ты же знаешь, что я не выношу мата в жизни, Гена. В жизни, особенно на сцене, Гена. А сейчас только такие пьесы, где всю дорогу надо материться, Гена, на сцене. На сцене, это же нечто грандиозное, это же нечто святое, а не все ПТП. А зрители, Гена, думают, что я и в жизни такая развратная, Гена. А Гена такая неразвратная. А Гена такая чистейшая, Гена. Гена, я вот сама удивляюсь, как я... В таком угаре смогла сохранить чистоту и незапятнанность полнейшую до конца, блин. Я понял, Светочка. Я понял. Света, я буду писать тебе, слышишь? Я только чистую, красивую музыку, чистейшую, неразвратную. И ты, Светочка, будешь, ты будешь под нее по сцене бегать и юбками, Светочка, махать, юбками махать по сцене. Генка! Генка! Грандиозно! Только лучше не бегать, а потихонечку так танцевать, а, Гена? Гена, что смеяться-то? Че, как дура, бегать-то буду, я же актриса, Гена. Да, Гена? Я буду легко-то, Гена, кружиться, Гена, кружиться, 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 Генка, ну! Ген, а ты супу хочешь, а? Оставить тебе маленько, Геночка? Нет, Светочка, ешь ты, ешь до самого донышка. Я совсем-совсем не хочу суп. Я тебе не верю, как говорил Константин Сергеевич Станиславский. Я же вижу по твоим глазам, что ты очень хочешь, Гена. Гена. О, Гена, как вкусно. Генка, Генка, тихо. Такой грандиозный детский садик. И весь наш на всю ночь. Вот начистим картошки, Гена, ты будешь мне играть, а я, Гена, буду плакать. Плакать и плакать. Зачем плакать, Светулечка, котеночек? Нет, подожди, не мешай мне помечтать, Гена. Плакать, что завтра Новый год, что я так счастлива. Ой, Генка, а меня просифонило где-то. Гена, Гена, я так люблю тебя, Гена, я так люблю тебя, что сейчас брошу этот суп и буду помогать тебе чистить картошку. Ну, Гена! Деточка, ты теперь сторож, охрана, тебе нужно набираться сил и много-много кушать, и потому кушать. Нет, теперь ты будешь кушать. Гена, теперь ты будешь кушать, я буду чистить картошку, Гена. А еще как сторож должна там ночь три раза
позвонить в отдел охраны, сообщить, что все в порядке. Да. Начистить бак картошки, поставить бак в 5 утра на плиту, Гена. Ну и все, получите ваши денежки 3 раза в неделю. Ну, Гена, ну, Ген, давай я буду чистить, а? Нет, Светочка, тебе нужно беречь свои руки. Это тебе нужно беречь твои грандиозные руки, чтобы играть на рояле. Ну, в смысле, или на инструменте. Гена, Гена, съешь ложечку, ну ты ведь у меня такой худенький. Ты мой суповой набор. Не суповой набор. Гена, ты суповой набор, Не суповой набор, Света. Да, Гена, ну кончай, ну ты так нравится, что ты такой неординарный, ну. Светочка, ну, я не голоден, я счастлив. И сегодня напишу в дневник, понимаешь, напишу, что мы с тобой вместе сторожили детсад. Генка, я сейчас от восторга кончусь. Ну, в смысле, ты такой необычный, Гена, ты ведешь дневник. Да ты что, все великие люди великие. Гена, я тебе сейчас только скажу, ты только не обижайся, ладно? Гена, я никогда не встречала людей, которые ведут дневник. Гена, а что ты там пишешь, а? Разное. Гена, ну, например, ну, обо мне есть что-то? Только о тебе. Последние 3 дня только. Вот как мы с тобой стали вместе, так я сразу и до сих пор...